Чё? Кто хотел, чтобы я снимал Москву? Вот тебе. Конец апреля. Скоро май. Вон, утки прилетели. А вот это вот, что вот это вот такое? Что вот это вот? Что вот это вот все такое? Вот это вот, что вот это вот такое? Вот это вот, блядь, что это такое? Я ж приехал от родителей, в Ташкент ездил своим. Думал, без суеты. Это, кстати, Чистопрудный бульвар, центр Москвы. Люди в ахере идут. Так вот, думал, без суеты изучу кое-какую тему, попутешествую по теплым странам, помотаюсь. Но тоже. Че это ты, сынок, за компом тут сидишь? У тебя есть планы? Мечты? Нахуй! А сиди, обслуживай наши интересы. Нахер мы тебя родили? И вот так вот я от них уже сбегал. Там, сломя голову. Есть видос, можешь посмотреть там. И вот так вот всю жизнь мы пробиваемся через вот эту вот смуту реальности, где люди пытаются тебя затянуть в свой мирок, запутать, сбить тебя с пути. Всякие друзья, недодрузья, свояки, родственнички и так далее. Каждому от тебя что-то надо, что-то откусить от тебя, кусочек, отсосать от тебя частичку твоей энергии. Поэтому ты не сдавайся, никого не слушай, не ведись вот на эти вот провокации. Верь в себя, намей свой путь и иди по нему.